Подходи, честной народ, скоро праздник придет. Раскрывайте шире рот, собирайтесь у ворот. Мамы и дети! Ура! Дорогие гости, проходите в наш парк, он открыт! Дорогие наши долгожданные друзья, мы действительно ждали вас целых долгих 6 месяцев. Мы смотрим, вы очень изменились за это время. Мамы и бабушки похорошели, папы и дедушки возмужали, а дети, конечно же, выросли. Здравствуйте, дорогие наши гости! Праздник начинается, солнце улыбается. Раз, два, три, во все глаза смотри. Мы споем с тобою вместе. Выше руки! Самое синее небо над нами в Васильковой стране. Песня приходит в волшебный с нами в Васильковой стране. Это весна. Ой-ой-ой, да-да, ой, да, ой-ой-ой, да, весна. И гости новых звонких нот упали на лужок и раскатились, как фасоль, все ноты по нему. И до, ре, ми, фа, соль, ля, и ля, и си, и му. Подходите, не стесняйтесь, посмотрите, какие модели самостоятельно собирают у нас дети. Что у нас там с мостами? Есть ли прогресс? Прогресс есть. Ой, какие молодцы, у вас получается. Крепко стоит мост, ничего не видно. По очереди давайте, молодцы, всех выдерживает. Ты знаешь, что медведицы не злые, какие они на небе видел, маленькие и большие. А и лето придет, и нам тепло принесет. Делу время, делу время. Аплодисменты! Мама, о, савимба, о, я бананы ем, мама, я бананы ем. Но не прощаемся с вами в этом зале, но не прощаемся мы. Смотри, на все веселей, танцуй вместе с нами. Смотри, на все веселей, веселье радует глаз. Светлана и ее шоу «Мыльных пузырей». У нас продолжается программа развлекательная в парке. Ровно в 3 часа. В парке шоу должно продолжаться, и только с вашей помощью мы сможем его сделать по-настоящему красивым. Света. Молодец. Первый запуск случился, второй тоже пошел. Третий.
достаются самому быстрому, самому ловкому, самому выносливому человеку. И зовут его Жуков Георгий. 30 секунд, наверное, время. Или минут. Давайте поаплодируем. Молодец, молодец. Спросите вы у матерей, спросите у сестры моей, и вы тогда понять должны, хотят ли русские войны. Егор, ты большой молодец! И магазин, и магазин, алые щеки румяна, поглядите на меня. Моисеева Кристина, Лиза Хроменко и Шулятьев Максим. No more, but you get no love.